На камине плитка лежит с рисунком выдержанным. Даже на откос переходит. Вообще-то она всегда так должна переходить. Чего вы все так долго ждали? Целую вечность, блин. Хуяк переход, блин. Нет, все нормально. Пожалуйста, с одной стороны огромные карты. И с другой стороны, именно под лестницей. Совпало вот с этой уже картой, которая с другой стороны камина.